Всем привет, друзья, с вами Джин, и сейчас я нахожусь в Болгарии, у себя в квартире. Как вы знаете, я уехала в Болгарию из своего города и обещала вам снять весь свой путь сюда. Но у нас была не очень хорошая стыковка, и вам бы было просто неинтересно смотреть весь мой путь, тем более весь. По пути я спала, и просто было бы неинтересно. И решила вас не мучить. Как вы видите, сейчас я сижу в пляжном платье. Значит, скоро я пойду на море. Как я туда пойду, что там будет, вы увидите. Ну а сейчас мне нужно собрать сумку. В эту сумку у нас пойдут ласты. Я люблю плавать с ластами, особенно когда достаю ракушки. С ними намного быстрее плавать и круче. Мне нравится, например, с ними плавать. Тем более, к ним еще прилагается маска. И когда я ныряю с маской под воду, чтобы достать ракушки, они мне в фокусе. Итак, взглядываем. Отличненько. Как я сказала, с ними еще идут маска. Маска у меня с носом, чтобы больше держать под водой дыхание. И в этой маске я достаю рапаны. Рапаны — это вот такие вот ракушки. И у меня реально есть такие ракушки, как у себя дома. Вот маска. То есть как ее я тоже беру. Также со мной идет полотенце, которое я на нем буду вязать. Не забуду укрываться. У меня вот такое вот бирюзовое полотенце. Мне оно очень нравится. Так. Теперь бы мне его еще сложить. Полотенце. Так. Сюда. Ну да, я его полностью развернула. Вот оно. Такое вот полотенце. Так. Раз. И вот таким вот кубарьком. И убираем. Мне в Болгарию приехала моя подруга Кристина. И она так же, как я, любит сладости. Так что я решила взять с собой вкусняхи. А какие вы сейчас увидите? У меня просто упало. Итак, первое, что я возьму, это вот такой вот Орео. Розовая начинка со стrawberry, то есть с клубникой. Я беру 2 штучки. А то я и так много съела, вам ничего не осталось. Так, беру 2 штучки. Ну вот такая несложная прослойка, если вам видно. И вторая немножко понятнее. Ну ладненько. Кстати, если вы хотите увидеть DIY с моей подругой, то пишите мне там в комментарии. Итак, печеньки есть. Дальше я беру с собой Haribo. Ну, конечно, не весь пакет. Я сейчас сложу с собой несколько штучек. Кстати говоря, если вы хотите увидеть эксперименты над ними, то обязательно смотрите. Скоро они выйдут. А ко мне, по-моему, хорошо. А может и нет. Итак, беру 2 зелененькие, 2 желтенькие. Кстати говоря, они в виде самолетиков вот таких вот. Так, 2 красненькие. И 2 оранжевенькие. Тоже есть. Моя подруга из Норвегии, и она не знает, что такое монпансье. Монпансье — это вот такие вот конфетки, если вы тоже вдруг не знаете. Ребята, она не знает, что такое горох. Как она может знать, что такое монпансье? Кстати, монпансье — это мои любимые конфеты. Я их дала попробовать подруге, они ей тоже понравились, так что с собой возьму несколько штучек. Желтенькие, беленькие. Фиолетовенькие и оранжевенькие.
также я возьму с собой вот это. Но это не леденцы. А как вы думаете, что это? Напишите мне об этом в комментариях. Ну, а сейчас мне нужно дождаться мамы, потому что она ушла к подруге за вещами, ну, специально там с собой надо взять. Так что ждите, когда я пойду на море. Всем пока! Итак, друзья, познакомьтесь, это Кристина, и сейчас вместе с ней мы идем на море. Мы обсуждаем, нам идти или по сокращенному пути через отель, или идти через большой путь. Просто как раз по сокращенному там чип нужен, но там обычно же открыто. Ладно, пошли по большому или срубим. Нет, мы Сейчас по большому. Потому что... Тогда по большому. Блин. Потому что мы через Севиль все равно. Ну, через... все понятно, короче. Итак, мы... Там уже была степь, мы ее прошли. Наши мамы уже давным-давно ушли на море, уже наверняка купаются, а мы с Кристиной остались кушать ягодку. О, ну Кристина даже это все фиолетовое. Ну, короче, ягода фиолетовая, у нас покрасились пальцы. Наверное, не очень видно, но это жесть. Короче, мы сейчас придем к морю. Итак, друзья, мы уже пришли на море. Вот весь обзор. Вообще тут прикольно. Мы уже в купальниках. Сейчас мы пойдем в море, но, к сожалению, я забыла дома специальный чехол подводный. И из-за этого я не могу снять, что находится, где вода. Но я могу попросить, чтобы нас сняли с Кристиной, как мы в воде. Так что вы все увидите. Да,